Это Нина Громова садится, Нина Георгиевна Громова садится в седло. Мы сейчас свидетели уникального исторического момента. Она почтенная дама. Фантастическая женщина, которая участвовала в степлчезе, скачках, троеборье, конкуре, выездке. Уникальное лицо эпохи. Вот он, момент фантастический. Нина Георгиевна Громова садится в седло. 95 лет. Браво! Браво! Мы теперь ждем, когда Нина Георгиевна въедет на поле выездковое. Сейчас небольшой шаг, поворот направо и въезд на выездковое поле. Фантастический момент, исторический. Поворот направо. Вспышку убери, чтобы не было вспышки. Вспышку уберите, чтобы лошадь не напугать. У меня нету вспышки. Все убери, скажи, что вспышка. Браво. Какая женщина. Фантастика. На лошади надето войсковое оголовье штучное. Классическое выездковое седло, белый выездковый вольтрап. Сейчас выполнен элемент из угла в угол. Движение по правой стенке. Воль. Да, сейчас выполняется элемент, который называется воль. Затем мы видим остановку, блестящую остановку, идеальную, абсолютно. Вот так вот. Лошадь идеально стоит. Шагом. Продолжается движение шагом. Да, да, да.
Движение через середину манежа. Перемена направления направо. Нина Георгиевна держит повод, так как учили в российских кавалерийских школах. Браво, остановка, оглаживание. Блестяще. Вольт. Нет, поворот налево, направо, назад. Перемена направления направо, назад. Сейчас была. Перемена направления. Браво, браво. Идеальная остановка. Лошадь выезжена идеально в клубе Продар. Нина Георгиевна абсолютно находится в взаимодействии как единое целое с лошадью. Прекрасно. Угу. Поворот головы направо. Как будто бы всадник играет на струнах скрипки Страдивари. Идеальная посадка всадника в седле. Остановка. Гости наблюдают за мероприятием, не отрываясь, не дыша, можно сказать. Журналисты. Движение направо по диагонали, перемена направления. Вот она. Браво. Вопросы? Браво. Браво. Мы в восхищении. Браво, Нина Георгиевна. Какие-то вопросы, пожалуйста. Хотя я безголосая. Мы в Нина- восхищении. Нина Георгиевна, волновались сегодня? А что мне волноваться? Ради чего? Нет? Что я Спокойно. сяду? Да. Нет, не волновались совсем. Но с лошадью контакт хороший. Контакт получается, когда ты какое-то время работаешь с ней. А я что, села, пошагала и все. Нет, все нормально. Лошадь хорошая. Хороший. Да, самое главное, она слушает, понимает повод, понимает требования Шенкеля. И по характеру очень добрая, да, это очень приятно. Такая лошадь должна быть в спорте.
Спасибо вам большое. взаимопонимание между всадником и лошадью, которое получается в результате любви и доброго, ну не надо, и доброты со стороны человека. Вот тогда только приходят успехи.